Всем привет! Это мой байкчик. Поехали! Так, мы вниз. Грипсы. Вот, самые простые от Харо. Вынос у меня. Вынос у меня тоже от Харо. У меня весь велосипед от Харо. Так, рама 19 дюйма. Руль у меня 8 дюймов. Колеса Кенда. Так, вилка. Вилка. Вилка у меня Хай-10. Роль у меня тоже Хай-10. Так, рама у меня Хай-10. Наклеечка была тут. Наклеечка была, но ее разделали. Так, это у нас косынки. Косынки снизу, сверху. Так, у меня кочерга. Звезда 25 зубов. Педали самые обычные, пластмассовые. 25 зубов. Цепь. Смазка цепи. Офигенно. Так, каретка американка. Я беру на себя роль того, чего я знаю. Далее у нас не интегрированный зажим. Это довольно дешево. Комбо-седло. Довольно мягкое. Дед, встань. Мягкость седла. Покажи мягкость седла. Очень мягкое седло. Помягче, чем у меня. Так, заведенные. Перья, ну как, заведенные по среднему, как бы они должны чуть-чуть хотя бы заводиться на вот этот вот верхнюю трубу, короче. Тут вот эти вот гипер новый дизайн просто вот этих вот кубик, вот видите, как красиво. А второй у нас вот таким вот образом выглядит. Далее, высота рамы, она более стритерская, да? Ну что мы точно не знаем, потому что дебил вообще ничего не знает про свой велик. Далее, педальки у нас очень довольно большие, очень тугие. Если что, я сейчас напрягаюсь, типа, даже я вот так напрягаюсь не так сильно, когда я кручу эти педальки. Другая педалька крутится легче намного. Очень тугие педальки. Цепь у него расслаблена. Смазка цепи опять никакая. Есть она вот. Ну да, немножко. Потом уже стирается звездочка. Ну, стальная звездочка, чего вы ждали? Да, довольно большие дропауты. Ну, как большие. Такие болты довольно нормальные. Если вы хотите учить пегмену, то они будут вполне нормальные. Вроде еще за 3 месяца они еще не растянулись. Задняя втулка односоставная. Кассета звук. Послушайте. Жопу за байка подними. Вот так она выглядит. Так, обод неизвестно. Потому что, ну, он от Харо, это понятно. Покрышки Кенда сделаны в Китае. Кенда. Получается, толщина покрышки написано, что вот тут вот написано 20 на 2,25. То есть толщина покрышки 2,25, но что-то не верится. После этого спицы натянуты довольно хорошо. Сборка очень хорошая у байка. Ну, что еще можно сказать? Перья чуть длиннее, чем у меня. Это нормально. После этого на раме не интегрированная рулевая. Вот тут очень хорошо заметно. Тоже отодранная наклеечка. Проставочки, вот, как видите. Вот так вот закручивается вынос. Элементарно. Грипсы вот тут он обрезал. Гуд решение. Так вот выглядит седло. Ну, вроде как все, мы сказали. Передняя втулка выглядит вот таким вот образом. Подними перед байком, умник. Вот таким вот образом она выглядит. Все красиво. Катафотики это наше все, просто катафотики. На заднем колесе он уже оторвался. Ну и сейчас, конечно же, детальная съемка.